Пашинян хочет, чтобы Лукашенко просил прощения, удар по кошельку россиян из-за санкций США и продвижение путинской армии на Донбассе. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Назад в 90-е. Что будет с долларами и евро россиян из-за новых ограничений со стороны Вашингтона? Почему на Мосбирже говорят о 30-летнем откате в прошлое? Что будет с курсом рубля из серии, что $1 за 200? Россияне продвинулись в районе 7 населенных пунктов Украины. В центре внимания Донецкая область. Буданов говорит, что подкрепление Москва направляет и в Крим. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Вони вже з'явились там. Станет ли Лукашенко на колени? Как Минск отреагирует на заявление Пашиняна, который брезгует ехать к нелегитимному? Ни один официальный представитель Армении не будет посещать Беларусь вообще. Всем привет, друзья! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Кроме того, оставляйте свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас. Начнем. Назад в прошлое, а точнее в 90-е. В России наблюдается очередная паника из-за введенных санкций США, в частности против московской биржи и ее дочерних структур. Российские мировые СМИ пишут о свободном падении рубля. Мосбиржа уже объявила об остановке торгов долларами и евро с 13 июня. А в Центральном банке РФ пытаются всех успокоить и говорят, что сделки с иностранной валютой, долларом и евро продолжат на внебиржевом рынке, как это было 30 лет назад. В Москве также намекают, что и не нужен им тот доллар, так как, например, в мае доля китайского юаня на торгах Мосбиржи составляла 54% и таким образом стала основной валютой на биржевых торгах. Эти данные приводит Центробанк РФ. Детальнее о последствиях санкций мы поговорили с политологом Алексеем Якубиным. Я думаю, что на самом деле у Соединенных Штатов Америки здесь стоит четкая цель – это усложнить, ограничить для России возможности покупать иностранную валюту и дальше использовать ее для финансирования, например, покупая чипы и другие технические моменты на разных рынках, которые производятся часто и в незападных странах, но производятся западными компаниями. И я думаю, что введение вот этих санкций как раз по поводу финансового сектора, Мосбиржа, я напомню, что Мосбиржа, она для Российского Центрального банка играла роль как главный определитель средневзвешенного курса доллара, евро и так далее. В общем-то, это как раз сделано для этого. Поэтому мы видим действительно некую такую внутри России паническую, я бы сказал, обсуждение, что будет с курсом рубля, из серии, что $1 за 200, там даже были какие-то такие, появлялись, если смотреть в телеграм-каналах, появлялись такие скрины, что там один банк выставил такой курс. Но я на самом деле думаю, что это временное на самом деле явление. То есть если говорить в более среднесрочной перспективе, на самом деле просто-напросто российский, назовем так, валютный рынок, он просто возвращается назад. В первую очередь, понятное дело, что этот вопрос бьет по юридическим лицам, по компаниям, которые использовали непосредственно вот эти инструменты, которые у них были, и, понятное дело, по экспортным компаниям, которые зарабатывают валюту за рубежом. То есть им теперь, конечно, в этом плане, наверное, будет сложнее, и потенциально, я так понимаю, у Соединенных Штатов Америки на это и есть расчет, что в итоге это усложнит для России закупку различных комплектующих на мировых рынках. Напомню, что благодаря обновлению санкционного списка США под ограничения попали 33 человека и около 300 компаний и организаций, как российских, так и белорусских. Кстати, все эти действия США уже возбудили и Китай. Там потребовали Вашингтона остановиться и пообещали ответить. Не следует вмешиваться в нормальные экономические и торговые обмены между Китаем и Россией или подрывать их. И они не должны становиться инструментом очернения или сдерживания Китая. Мы призываем Соединенные Штаты немедленно прекратить злоупотреблять незаконными односторонними санкциями и сосредоточиться на прекращении огня, прекращении войн, восстановлении мира и играть конструктивную роль.
Украинский генштаб заявил о том, что на линии фронта за сутки произошло более сотни боевых столкновений. В официальной сводке говорится о штурмовых действиях российской армии практически по всей линии фронта. Отмечается, что самая горячая обстановка сейчас, как и прежде, на Покровском направлении. Это Донецкая область. Тем временем мониторинговые группы сообщают, что линия фронта немного изменилась и не в лучшую для украинцев сторону. Deep State пишет, что путинское войско продвинулось вперед около Выемки, Новоалександровки, Карловки, в Новопокровском, Старомайорском, Красногоровке и Невельском. В то же время Вашингтон-Пост анализирует, как сейчас действуют украинские военные на линии фронта. В частности, как используют предоставленные США Брэдли. Аналитики называют тактику украинцев уникальной и даже экстремальной, судя по кадрам, на которых Брэдли мчит фактически лоб в лоб на российский БТР. В США, например, используют Брэдли только в группах и под прикрытием тех же танков и авиации, кроме того, на больших расстояниях от противника. В ВСУ же приходится использовать эти машины иначе, пишет Вашингтон-Пост. Новое использование Брэдли – это один из способов, с помощью которого украинская армия пытается компенсировать текущие проблемы на поле боя, вызванные в значительной степени перебоями с военной помощью со стороны США в течение нескольких месяцев политического тупика в Вашингтоне. Украина заявляет и показывает, как впервые за время полномасштабной войны уничтожила новейшую российскую станцию связи Р-416ГМ. Интересно, что в Украине говорят, что поразили эту установку некой новейшей разработкой, которая поступила на вооружение сил специальных операций. На каком направлении была уничтожена эта станция, не уточняется, но в сообщении говорят, что командный пункт потерял связь с российскими оккупантами на линии фронта. Тем временем глава украинской разведки Буданов заявил, что другой российский объект, который поразила Украина, не будет работать как минимум полгода. Речь идет об уникальной радиолокационной станции дальнего обнаружения «Воронеж-М», которая стояла себе спокойно в городе с подмоченной репутацией Орск и теперь спокойно уже не стоит. До нее долетел украинский дрон, преодолев расстояние в 1800 километров. Кроме того, Буданов рассказал, как сейчас россияне пытаются прикрыть военные об'єкти в Криму. Посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Вони вже з'явились там. Керченський міст просто так. Керченський міст завжди використовується. І допоки він є, він буде використовуватися. Те, що паром основні вантажі возяться, так, це правда, але через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях. США и Украина будут иметь совместное соглашение в сфере безопасности на 10 лет. В Белом доме обещают, что это соглашение будет являться своеобразным обязательством для будущих администраций США поддерживать Украину. Согласно документу, Вашингтон будет обязан предоставлять Киеву широкий спектр военной помощи. И западная пресса пишет, что это соглашение ни в коем случае не обязывает США, например, направлять свои войска для защиты Украины в случае еще одного нападения. Детальнее о том, что дает такое соглашение и сможет ли, например, новый президент Америки аннулировать это соглашение, об этом мы спросили у политолога Алексея Якубина. В данном случае это политическое соглашение, безопасностное, которое подписывается президентами, и оно не требует дальнейшей ратификации. И вот тут есть ключевая дискуссия, на самом деле она даже в Украине идет, из серии «А какой статус такого договора?». То есть это как бы некая договоренность, да, политическая договоренность, которая закрепляется, или же этот, скажем так, статус связан с тем, что Соединенные Штаты Америки или другие страны, с которыми Украина подписывает похожие, хотя они все разные, немножко эти договора, имеют какие-то юридические обязательства. По факту тут как бы 50 на 50. Но я на самом деле не исключаю, что даже любая следующая администрация, которая будет, она все равно в политическом каком-то моменте будет исходить уже из этого соглашения. То есть мне кажется, что даже если мы гипотетически представим, что придет администрация Трампа, и они будут говорить, что у нас будет другая политика по поводу Украины, но тем не менее это политическое соглашение, как некое понятийное соглашение, оно все равно будет продолжать работать. Потенциально, может быть, оно будет дополняться, корректироваться, но оно все равно будет продолжать работать вместе с другими политическими соглашениями. Потому я бы говорил так, что это, конечно, знаете, как говорят в Украине, еще не полная перемога,
да, но это точно и не зря, да, потому что определенные обязательства, скажем так, связанных с поддержкой Украины, США на себя берет. И я думаю, какая бы администрация ни была при власти, тем не менее мы понимаем, что многие чиновники, в том числе в Госдепартаменте, остаются прежними, и вот эта внешнеполитическая линия, пусть она будет и корректироваться президентом США, но она все равно в какой-то мере будет учитывать вот эти политические соглашения, которые есть. Кроме того, соглашение в сфере безопасности Украина будет иметь еще и с Японией. Режим Лукашенко продолжает преследовать инакомыслящих. Проект «Диссидент Бай» публикует новую статистику, согласно которой, начиная с 1 января 2020 года, в Беларуси было зарегистрировано более 37 тысяч дел по политическим мотивам. В то же время правозащитный центр «Весна» сообщает, что правозащитники по сей день документируют факты применения пыток и, цитата, «запрещенных видов обращения в ходе расследования политически мотивированных уголовных дел». В частности, уточняется, что режим Лукашенко делает все возможное, чтобы лишить политзаключенных любой медицинской помощи. К Лукашенко брезгуют ехать не только европейские лидеры. Премьер Армении заявил, что ноги его не будет в Беларуси, пока в Минске сидит самопровозглашенный Лукашенко. Пашинян сказал об этом, вспоминая 44-дневную войну в Карабахе и нынешнее положение Армении в ОДКБ, в составе которой есть и Беларусь. Пашинян сказал, что Лукашенко должен просить прощения у народа Армении. Один из членов ОДКБ заявляет, что участвовал в подготовке 44-дневной войны, поощрял, верил и желал победы Азербайджана. И после этого я должен обсуждать с президентом Белоруссии какие-то вопросы в формате ОДКБ, но я хочу заявить, что Беларусь я больше никогда не посещу, пока там президентом является Александр Лукашенко. Также с этого момента ни один официальный представитель Армении не будет посещать Беларусь вообще. Интересно, что у Лукашенко никто извиняться не стал. Например, так называемый советник-посланник посольства Беларуси в РФ Шпаковский назвал армянский народ братским и вспомнил об исторических узах, которые связывают Минск и Ереван. Друзья, спасибо вам за поддержку, вы наша опора. И напомню, что ваша помощь и участие помогает нам делать работу и видеться с вами каждый день. Постоянных донаторов и их комментарии вы видите сейчас на экране, и мы благодарны за эту поддержку. Если же вы хотите присоединиться к их числу и отправить свой донат, то нажимайте на кнопку «Спасибо» под нашим роликом или становитесь постоянным спонсором канала. Мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.